Елену выписали из больницы на 1 день раньше, чем планировалось. Врачи были довольны тем, как быстро она восстанавливалась после операции. Они дали ей несколько простых советов: больше отдыхать, избегать волнений и не поднимать тяжелые вещи. Елена улыбалась и кивала, хотя в голове у нее была только одна мысль — поскорее вернуться домой. Она решила не звонить мужу. Хотелось сделать сюрприз. Дмитрий всегда переживал за нее, поэтому она представляла, как он удивится и обрадуется, когда увидит ее на пороге. Такси остановилось возле их дома. Елена расплатилась с водителем и медленно вышла из машины, держа небольшую сумку с вещами. Подниматься по лестнице после больницы было тяжело, но мысль о доме придавала сил. Она подошла к двери квартиры и достала ключи. Замок тихо щелкнул. В квартире стояла странная тишина. Обычно в это время Дмитрий работал дома. Из кабинета доносился звук его голоса, когда он говорил по телефону или участвовал в видеоконференциях. Но сейчас было тихо. Елена сняла пальто и прошла в гостиную. На столе лежали разбросанные документы, рядом стояла кружка с недопитым кофе. Казалось, что кто-то совсем недавно был здесь. Она почувствовала легкий голод. В больнице кормили плохо, и она почти ничего не ела. Елена направилась на кухню, но по какой-то странной причине остановилась у двери спальни. Дверь была приоткрыта. Она толкнула ее рукой. То, что она увидела, заставило ее замереть. На их кровати лежал Дмитрий. Рядом с ним была незнакомая женщина. Они смеялись и о чем-то говорили. На секунду мир для Елены остановился. Сердце стало биться так громко, что она слышала его в ушах. Она стояла неподвижно, словно окаменела. Дмитрий заметил ее не сразу. Но когда их взгляды встретились, выражение его лица мгновенно изменилось. Удивление. Шок. Страх. Женщина рядом с ним вскрикнула и быстро накрылась одеялом. А Елена все еще стояла в дверях. Она не кричала. Не плакала. Она просто смотрела. И в этот момент внутри нее что-то окончательно сломалось. Часть 2. Несколько долгих секунд в комнате стояла абсолютная тишина. Дмитрий смотрел на Елену так, словно увидел призрак. «Лена, ты уже дома?» Пробормотал он. Но она ничего не ответила. В ее глазах не было ни слез, ни истерики. Только холодное спокойствие. Это пугало Дмитрия даже больше, чем если бы она начала кричать. Женщина рядом с ним поспешно одевалась, стараясь не смотреть на Елену. Елена медленно развернулась и вышла из спальни. Она прошла в прихожую, надела пальто и взяла свою сумку. Дмитрий выбежал за ней. «Подожди. Лена, давай поговорим». Она остановилась у двери, но не повернулась. «Не нужно», — тихо сказала она. Ее голос звучал спокойно, почти равнодушно. «Это не то, что ты думаешь», — начал он оправдываться. Но Елена все же повернулась и посмотрела на него. «А что я должна думать?» Дмитрий замолчал. Ответа у него не было. Она открыла дверь и вышла. На улице было прохладно. Елена медленно шла по тротуару, не зная, куда именно направляется. Боль внутри была странной. Она не была похожа на бурю эмоций. Это была пустота. Через несколько минут Елена остановилась и достала телефон. Она открыла банковское приложение. Все счета были оформлены на нее. Спокойно, без колебаний, она заблокировала все карты Дмитрия. Затем позвонила знакомому мастеру по замкам.
Здравствуйте, Сергей. Мне нужно срочно поменять замки в квартире. Сегодня. Да. Как можно быстрее. После этого она выключила телефон. Дмитрий еще не понимал, что именно произошло. Но совсем скоро он это узнает. Часть 3. Дмитрий вернулся в квартиру только вечером. Он был уверен, что Елена вернется раньше него. Он даже подготовил несколько фраз оправдания. Но когда он попытался открыть дверь, ключ не повернулся. Он попробовал еще раз. И еще. Замок был другим. «Что за черт?» — пробормотал он. Он позвонил в дверь. Никто не открыл. Через минуту дверь все-таки открылась, но на пороге стояла не Елена. Это был мастер, который как раз заканчивал работу. «Вы кто?» — удивился Дмитрий. «Я меняю замки». Хозяйка заказала. «Какая хозяйка?» «Елена Викторовна». Дмитрий побледнел. «Это моя квартира». Мастер спокойно пожал плечами. «Все документы у нее». И в этот момент Дмитрий понял, все только начинается. Часть 4. Елена в это время сидела в небольшом кафе недалеко от дома. Перед ней стояла чашка горячего чая, к которому она почти не притронулась. Она вспоминала последние годы своей жизни. Как познакомилась с Дмитрием. Как они вместе покупали квартиру. Как она доверяла ему. И как все оказалось ложью. Но вместо слез в ее душе появилась другая эмоция. Решимость. Елена достала телефон и набрала номер адвоката. «Здравствуйте. Мне нужна консультация по разводу». Часть 5. Через несколько дней Дмитрий наконец встретился с Еленой. Они сидели в офисе адвоката. «Лена, ты все усложняешь», — сказал он. «Мы можем решить все мирно». Она спокойно посмотрела на него. «Мирно? Ты серьезно?» Он опустил глаза. Адвокат разложил документы на столе. Квартира оформлена на Елену. Банковские счета тоже. Дмитрий побледнел. Он вдруг понял, что теряет все. Часть 6. Развод прошел быстрее, чем Дмитрий ожидал. Судья внимательно выслушал обе стороны. Но факты были очевидны. Неверность. Финансовые документы. Юридические права. В конце заседания судья вынес решение. Елена сохраняла квартиру и большую часть имущества. Дмитрий вышел из зала суда молча. Он проиграл. Часть 7. Через несколько месяцев жизнь Елены полностью изменилась. Она сделала ремонт в квартире. Поменяла мебель. И даже устроилась на новую работу. Однажды вечером она стояла у окна и смотрела на город. Боль прошлого постепенно исчезала. Иногда разрушенные отношения становятся началом новой жизни. И Елена это прекрасно понимала. Она, наконец, была свободна. И впервые за долгое время по-настоящему счастлива.